Всем привет, меня зовут Драгон, и сегодня мы с вами поговорим о том, как играть за снайпера. В этом видео я расскажу вам о том, как собрать эффективный билд, о плюсах и минусах этого плейстайла, а также дам вам основные советы при игре в соло, при игре с друзьями. Прежде чем начнем, хочу поблагодарить всех за лайки, за подписки под прошлым видео. Если вы еще не подписаны и не поставили лайк, сделайте это сейчас, чтобы не забыть это сделать потом. Так, поехали. В чем же заключается вообще суть этого плейстайла и какие у него плюсы и минусы? Суть, в общем-то, довольно проста. Вы берете винтовку для ведения файтов на больших дистанциях с целью раскидать врагов с большей безопасностью для себя. В принципе, наверное, вы все более-менее понимаете, что значит вообще снайпинг и снайпите в этой игре. Плюсы и минусы этого плейстайла. Плюсы. При правильном отыгрыше это довольно безопасный плейстайл, то есть умереть будет несколько сложнее, поскольку с большого расстояния, от которого вы должны играть, убить вас будет довольно сложно, людям, у которых нет винтовки с прицелом. В принципе, даже если у них есть винтовка с прицелом, если это не лонгамма винтовка, то урона она будет вам наносить не очень много. Далее по плюсам можно изи фармить киллы на людях, которые даже не знают о том, что вы за ними следите, то, что вы их снайпите. Потому что многие игроки, они любят постоять на месте, потупить и ничего не поделать, собственно. Также снайперская винтовка дает очень большое преимущество в прицеливании и попадании людей на расстоянии против людей, у которых любого снайперского прицела нет, потому что, у вас все-таки будет большая цель, в которую надо стрелять, у них маленькая. Минусы. Очень большое ограничение на дальность ведения файтов. То есть на близких и средних дистанциях отыгрывать со снайперской винтовкой, тем более с модификацией снайпера, будет очень трудно. Одним пистолетом, как бы отыграть всегда будет сложно на таких вот, опять же, расстояниях. Также запушить противников в здании, особенно если они сидят с дробовиками, может быть просто невозможно, потому что, опять же, у них могут быть дробовики, а у вас только пистолет для ближних дистанций. Такое. Также, если вы играете прям супер от расстояний, могут возникать ситуации, когда команда противника просто может от вас уйти. Например, они сидят в доме с боссом, чилят, забирают награду и уходят с здания с другой стороны от той, в которой вы сидите. И просто уходят, и вы никогда их не догоните, потому что вы и так уже были на достаточном расстоянии. Далее по минусам очень дорогие билды, потому что сами по себе винтовки стоят дорого. Плюс, чтобы как-то компенсировать это, также... компенсировать, в смысле, на ближних и средних дистанциях покупка сайда оружия, она будет также достаточно недешевой. И самый большой, на мой взгляд, минус — играть достаточно уныло и скучно. Либо сидеть, либо бегать по кустам, либо пытаться закрысить кого-то. Постоянно нужно отходить от противников, если они подходят к вам. Постоянно нужно пушить противников, если они уходят от вас. И это, короче, очень уныло. Люди могут также позволить себе просто взять и уйти. Если вы, опять же, от них на расстоянии, и вы не стоите у них на пути. То есть могут просто уйти в другую сторону. И также очень сложно играть в команде, если вы играете от снайпера, если у вас в команде не все снайперы, соответственно. То есть я в целом, в принципе, не фанат этого True Longama пуси геймплея, но, тем не менее, я попробую вам изложить основные принципы, чтобы вы как бы, немного что-то понимали. Опять же, если вам есть что добавить, либо есть что исправить и так далее, напишите, пожалуйста, в комменты, чтобы как бы мы могли всем помочь. Итак, чтобы быть хорошим снайпером, вам нужно взять Каина, дать ему Мосин снайпер, обязательно взять Спицер, надеть на него Дольч, и, в принципе, можно смело идти в катку, садиться в ближайшие кусты, либо на самую высокую гору, и фармить киллы. В принципе, это все. Спасибо всем за просмотр, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Итак, чтобы быть хорошим снайпером, вам нужен хороший билд, который позволит вам представлять достаточную угрозу для ваших противников на большой дистанции. Универсальными вариантами будут лонгамма винтовки с прицелами высокой кратности и у которых высокая скорость полета пули. Медиум компактамы винтовки с прицелами лучше не использовать, но в принципе можно, но опять же мы опустим их в рамках этого видео. Хотя на самом деле медиумамы используют даже чаще. Да, все принципы также будут к ним применяться, разве что эти винтовки нужно использовать на более близких дистанциях. Поэтому нам стоит выбирать Sparks, Mosin Sniper, Лебель Марксман. Sparks наносит очень большой дамаг, он не требователен к перкам, в отличие от Мосинки и Лебеля. Также, в отличие от них, он не имеет Спицера, это остроконечные пули, у которых высокая скорость полета пули, прям офигеть какая высокая. И самое главное отличие Спаркса то, что он однозарядный, не стоит про это никогда забывать. Лебель имеет прицел чуть меньшей кратности, чем Мосин и чем Спаркс, но он имеет больше магазин и, в принципе, он достаточно, на мой взгляд, неплох.
Мосин также обладает самым длинным прицелом, как и Спаркс. Какие перки вам нужно взять под эти винтовки? Опять же, билд со Спарксом к перкам не требователен вообще. Единственное, что можно взять, это Steady Aim, чтобы прицел не сильно шатался, когда вы в него смотрите. Но под Мосин и Лебель крайне желательно брать Марксман, либо Снайпер Скопсмит, который позволяет не выходить из прицела, когда вы стреляете, чтобы было легче следить за целями в прицеле, легче было в них стрелять и поддерживать уровень скорострельности чуть выше, чем он мог бы быть. Также желательно взять Bullet Grabber, перк, который позволяет ловить вылетающие из магазина патроны, чтобы, опять же, не терять аммо, поскольку аммо в Мосинке и в Лебеле не настолько много. По специальному аммо, которые имеют эти винтовки, все достаточно просто. У Спаркса есть ФМЖ и что-то там еще. Ядовитые боеприпасы и какая-то еще говно неюзабельное. Ничего ему не нужно, берете обычные лонгаммы и чилите. Мосин и Лебель имеют спицер, можно взять их, но опять же это имеет смысл только тогда, если вы хорошо стреляете в головы, поскольку дамаг очень сильно падает на расстоянии. Если вы очень плохо расцениваете... Как это называется, господи? Расцениваете прицеливание по движущимся целям, то есть, не рассчитываете нормальную скорость полета пули, поскольку спицер очень сильно, опять же, увеличивает скорость полета пули и попадать в цели намного легче. Либо, опять же, если вы хотите стрелять на очень большие расстояния, тогда спицер это, опять же, ваш вариант. Перейдем к второстепенному оружию, которое вам необходимо взять. Оно должно компенсировать вашу беспомощность на близких дистанциях. Есть несколько вариантов, что вообще отыгрывать. Первое. Вы можете взять какой-нибудь быстрый пистолет, типа Офицера, Дольче, Барнхейма, Спитфайра, Нью Арми, либо можно взять еще Лемат и засунуть в него слаксы, Жакан. То есть это будет прям очень неплохо. Второй вариант, если у вас, опять же, охотник вкачанный, можно взять ему интендант и взять ему что-то более существенное. Либо 2 пистолета, какие-нибудь там Колдвелл из ФМЖ или Паксы, либо взять какой-нибудь короткий дробовик. Там, не знаю, какой-нибудь короткий дробовик с Жаканом прям идеально, но супер дорого, либо, не знаю, там тот же Терминус с леверингом. Вы поняли. Другой вариант, это можно взять фанинг и какой-нибудь любой пистолет, который вам, в принципе, больше всего нравится. Тот же Coldwell Conversion очень неплохо работает с фанингом. Либо Coldwell с патронной лентой можете взять, чтобы просто спамить. Но это не очень хорошо применимо и юзабельно, но тем не менее. Последний вариант, который можно взять во второстепенное, это апперкот. Апперкот позволяет увеличить вам аммо-пул под все ваше, соответственно, оружие, поскольку апперкот это лонг-гамма пистолет. Это неплохо, но, опять же, на близких дистанциях вы будете не то чтобы в очень хорошей позиции, но у вас будет больше аммо для ведения, опять же, длинных файтов. То есть, опять же, первые 3 варианта позволят вам в достаточной мере давать отпор вашим противникам на близкой дистанции, если вас запушат, или вам самим надо будет запушить врага. Опять же, апперкот больше для количества патронов. В принципе, можно взять под него фанинг, но, опять же, не надо. Но иногда приходится. То есть я на самом деле так сам часто делаю. Рахта так делает, все так делают, но это не всегда работает. По инструментам все в принципе как обычно. Я обычно беру нож-кастет, обсеку, дым, чтобы тушить тиммейтов, либо зонить входы. И либо топоры, либо деринджер. Чаще всего я беру деринджер, потому что патроны улетают очень быстро. Особенно если у меня билд с апперкотом. Деринджер, конечно, штука не очень, но для добивания в принципе сойдет, особенно на близких дистанциях. По расходникам желательно брать шприц на реген, прям вот очень нужно, потому что, опять же, на большой дистанции вы будете получать не настолько много урона, чтобы сразу умереть, а шприц с регеном позволит вам поддерживать уровень ХП на достаточно высоком уровне. И также желательно взять просто шприц, потому что просто шприц это круто. Многие еще рекомендуют брать шприц на стамину, чтобы было легче бегать, ротироваться и так далее, но я обычно его никогда не беру, но вы можете попробовать это сделать. Перейдем к типсам и триксам геймплея за снайпера. В общем, как и в любом плейстайле, вам необходимо играть от своего основного оружия, а именно это Long Ammo винтовка. Значит, что большую часть файтов вы должны проводить с противниками на почтительном расстоянии. Это довольно, конечно, очевидно, но нередко бывает, когда человек со снайперской винтовкой оказывается в ситуации, где он ей просто не может полноценно пользоваться. Поэтому вы всегда должны понимать, где находятся ваши враги, и постоянно держать их на довольно большом расстоянии, которое вы можете покрыть винтовкой с зумом. Если у противников нет винтовок с прицелом, если они не рахты, которые играют от лонгама, тогда у вас, в принципе, не будет никаких проблем с выживаемостью, поскольку, опять же, на большом расстоянии вас будет сложно попасть. И не лонгамма винтовки, то есть любые компактамы и медиумамы будут наносить очень мало урона. Но в таком случае с вами могут либо просто не перестреливаться, либо попробовать сократить дистанцию. Ну, либо они продолжат вас пикать с одного и того же места, и вы убьете их как бомжей.
В первом случае вам нужно пытаться убивать охотников, когда они не будут подозревать о том, что вы смотрите на них. Потом можно, в принципе, кемпить то, что вы убьете, потому что рано или поздно их пойдут все-таки поднимать. Ну, либо они пойдут вас пушить, и тогда вам надо будет сваливать подальше куда-нибудь. Во втором случае необходимо допускать сокращение дистанции от ваших противников. Для этого нужно постоянно следить, куда они двигаются, как они двигаются, постоянно отходить от них и не допускать возможности того, что вас могут окружить и изолировать. Если вы не сидите на снайперской позиции, а сидите, ну, типа в открытом поле, там, в кустах, либо еще там где-то, то желательно стараться иметь свою позицию как можно чаще, чтобы противник никогда не мог понять, ну, не имел постоянного понимания, где вы находитесь, чтобы постоянно вы могли наносить неожиданные удары по противнику. Опять же, я не говорю о случаях, когда вы сидите на снайперской горе, снайперских кустах и так далее, то есть, которые, ну, дают вам очень большое преимущество. Но даже в таких случаях необходимо стараться хотя бы не пикать с одного и того же угла, чтобы, ну, просто не выйти лицом на прицел противника, потому что он, ну, просто захалдит вас и уничтожит. Потому что очень часто люди, которые играют на снайперках против не снайперов, думают, что они бессмертные, они могут как идиоты пикать с одной и той же стороны 10 раз подряд, а потом они выходят просто на чувака, который халдил этот угол 10 лет и умирают на изи. Поэтому да, при игре за снайпера вы очень сильно должны рассчитывать на непредсказуемость ваших действий, насколько это в принципе возможно. Поэтому крысить в кустах за Каина всегда в принципе работает. Либо сидеть там в горах, либо еще где-нибудь, где противник вас не будет ожидать. Особенно если вы находитесь на очень большом расстоянии от него. Как пример, у Рахты была одна игра, где он засел в башне тюрьмы, Пеликан Айленд, и он фармил киллы на людях, которые шли в соседнюю локацию к боссу в Seven Sisters, поместье Семи Сестер. Они просто бежали там по открытому полю, там просто ебучее болото. И они просто шли по нему, а Рахта просто сидел на этой ебаной горе и хуярил в них с Мосин Спитцера. Он нафармил там целую гору киллов, потому что, опять же, противники его, ну, едва ли могли видеть, потому что было очень далеко. И у него было прям очень хорошее преимущество в виде полной видимости врагов, потому что там открытое поле. А он сидел на своей ебаной горе и чилил там, ну, на башне. И как бы изи фарм, изи КД, изи киллы. Как-то так. В общем, перечисленные принципы, ну, наверное, понятно, как применять при игре в соло более или менее, но при игре с тиммейтами их не всегда получается полноценно использовать. Поэтому, собственно, как же вам играть с тиммейтами, если вы хотите поиграть на винтовке? Если весь ваш сквад будет играть от винтовок, то у вас, в принципе, не будет никаких проблем с отыгрышем. Единственное, как совет, можете пытаться быть более рассредоточенными по местности во время файтов, чтобы врагу было сложнее запушить вас, и чтобы вы могли поддерживать некий перекрестный огонь по противнику. Однако, если ваши тиммейты, что происходит чаще, чем хотелось бы, ориентированы на ближние, либо средне-ближние дистанции, вам необходимо отыгрывать от них. То есть, если ваша команда собирается запушить противника, вы не должны сидеть в кустах в 100 метрах от них и следующие 10 минут оттуда смотреть на горящие трупы ваших друзей. Но при этом я и не говорю, что вы должны идти со Спарксом наперевес и встречать своим лицом дробовик врага. То есть, когда ваши тиммейты идут пушить, вы должны быть на достаточном расстоянии, чтобы либо зарефрагать противника, если ваш тиммейт умрет, либо поддержать его огнем, опять же, с расстояния адекватного. Или вы должны быть на таком расстоянии от вашего тиммейта, чтобы вы в любом случае могли его поднять, либо хотя бы добить врага с вторичного оружия. То есть вашего пистолета, дробовика, либо там чего-нибудь. То есть, например, мои снайперские попытки игры с друзьями оканчиваются либо убийством врагов с пистолета, потому что я иду пушить с пистолетом, потому что что еще делать? Потому что мы часто пушим. Потому что мы не играем от снайперов, а мне одному как дебилу приходится играть со снайперской винтовкой. Либо они заканчиваются, эти отыгрыши, тупыми клатчами, потому что мои тиммейты идут, сливаются в упор, а я сижу где-нибудь в ебенях с винтовкой и такой типа, бля, ну и что делать теперь? И поэтому выходит хуёво, но как выходит. В общем, в любом случае вам необходимо стараться пользоваться преимуществом, которое предоставляет вам ваше оружие. В любом билде, но в этом прям никогда не стоит забывать об этом. То есть, вы должны быть не только эффективными на больших расстояниях от винтовки, которые ваша команда не может покрыть, но и также вы можете сидеть в каких-нибудь местах, где вас будет очень хреново видно. То есть, также на средних и на средне-ближних дистанциях вы можете с помощью прицела лучше и легче отыгрывать от кустов, от холмов и так далее, чем если бы у вас было любое другое оружие. Также вы можете, например, холдить какие-нибудь пиксельные углы, стреляя через щели, там, в стенах и так далее. Прям как в Сидже. В общем,
Да, в них безопасно пикать, противник вас может не увидеть издалека, если у него нет снайперского прицела, конечно же. Но главный минус этого всего то, что там очень хреновое поле обзора, и едва ли вы часто сможете увидеть противника, но иногда это возможно сделать. И опять же, это, ну, более реально сделать со снайперской винтовкой, нежели с обычной винтовкой. Однако, да, не стоит забывать про то, что когда противник может сидеть у щели, вы можете его увидеть. Увидеть, как он двигается там и так далее. То есть вы просто смотрите винтовкой в щель и смотрите, как он двигается. Но может быть и обратная ситуация, когда вы ходите возле этих ебаных щелей, а у противника винтовка, он как бы умеет смотреть в стены, и он просто вас прифайрит туда. То есть необходимо быть осторожным в этом плане. В общем, подытожим. Вы всегда должны стараться реализовывать свой полный потенциал вашего оружия. Но вы также при игре в команде не должны класть хер на своих тиммейтов, чтобы не было такого, что они как бы играют вдвоем в команде, а вы один где-то там в ебенях сидите с винтовкой и чилите. Поэтому старайтесь крыть своих тиммейтов издалека, наносите упреждающие удары по противникам, убивайте их, пока они вообще не шарят, что вы там есть. Халдите пиксельные углы из безопасных позиций, и, в принципе, все будет более-менее нормально. И главное, да, не бойтесь пушить противников с, опять же, вашим сайд-оружием, потому что лучше запушить с вашим сайд-оружием с шансом на то, что вы можете втроем раскидать противников, чем остаться потом одному с винтовки в кустах в 100 метрах и сидеть там до конца катки. В общем, из последних советов. Обязательно научитесь использовать винтовку и на близких дистанциях, и на средних дистанциях. Крайне важно научиться квикскоупить с винтовки, то есть это прям очень сильно вам поможет в будущем, поскольку универсальность винтовки, она не очень высока в плане расстояния. Если вы сможете это компенсировать за счет своего навыка, это будет очень-очень круто. Вам всегда нужно стараться находиться в каком-либо укрытии при перестрелках, и крайне важно не забывать о том, что хоть лонг-аммо винтовок достаточно высокая скорость полета пули, это все равно не хит-скан, то есть пули все равно долго летят. Не очень долго, но долговато. Поэтому, когда вы целитесь в противника, который не стоит на месте, не забывайте учитывать скорость полета пули. На средних дистанциях это несложно, потому что пули летят все равно достаточно быстро. Это, ну, такой, типа как бы хит-скан, но как бы нет. Поэтому, когда вы на средних дистанциях и противник движется, стреляйте просто чуть-чуть сбоку, за край модельки головы персонажа. Опять же, в зависимости от той стороны, в которой он движется. Если он просто стрейфит, то там, ну, несложно предугадать, опять же, куда он пойдет, потому что стрейфят они обычно достаточно ритмично. Однако, если у вас очень большая дистанция на противника, и вы хотите попасть в движущуюся цель, то могу посоветовать, по крайней мере, пока, только придращиваться на это очень сильно. Также рекомендую посмотреть на снайперские киллы Вомбуза. Вомбуз — это один из таких сравнительно известных игроков и считается одним из неплохих снайперов в Ханте. У него есть очень сочные киллы со Спаркса на очень большие расстояния, обязательно посмотрите. Что еще вам сказать? Да, если вы все равно не можете попадать по противникам, берите Лебель, берите Мосин, берите Спицер и делайте вид, что у вас хитскан в игре. И в принципе все, потому что они очень сильно повышают скорость полета пули, но цельтесь только в головы. В общем, да. На этом, наверное, все, что я хотел сказать. Опять же, если у вас есть еще вопросы, вы хотите что-то добавить, поправить и так далее, обязательно оставьте комментарии. Я все комментарии чекаю, на все комментарии отвечаю. И как-то так. В общем, спасибо всем за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Можете подписаться на ВК и Твиттер. И увидимся в следующем видео, которое когда-нибудь выйдет. И оно будет очень интересным. Это точно. Поэтому все. Всем удачи и всем пока.